Нет, движения пока нету. Ну, крайний раз обстрел был три дня назад у нас. По нам работала ДШК, НЦВТ, э работала АГС по нам работал и БЭХа. Ну, мы, соответственно, дали ответку им. Они работают в основном с 9 вечера, в основном в темную пору. Ну, недели Наверное, три назад. Самое активное было. Ну, по нашим данным, это, как говорится, был прорыв. Ну, соответственно, мы их не пустили, потому что сразу по команде заняли оборону. Ну и, соответственно, отбивали атаку. Работало у нас все. У нас и Беха выезжала, у нас и тяжелая работала. Ну, я имею в виду... СПГ. По соседним работают чаще, чем по нам. у них там и миномет пролетает частенько, тоже работают только ночью. Тренировки мы постоянно проводим, а так в основном пособовый склад занимается, укрепляет же свою позицию, потому что, как говорится, береженого Бог бережет. Ну так, в принципе, в будни заготовка дров, соответственно, еду варим баню топим чтобы лишний состав был помытый как говорится накормленный тогда и воевать приятней забеспечение нормально у нас идет подвозят и продукты и топливо ну все необходимое тобто все что нам надо все нам сюда везут у нас в основном ребята от 22 до 30, 30. Ну, я тут получаю самый старший а так все ребята боевые соответственно делимся опытом кто что не знает потому что все в основном с учебок приходили молодежь так здесь получается лишний состав отдыхает От здесь ми живемо. Добрий день. день. Волонтери нам допомагають і разом з допомогою присилають дитячі рисунки. Mm -hmm. Деяка тут була, ми приручили її. Это нами не разлучиваются два наката дубовых. И здесь то больше метра нас по земли. Вот здесь у нас находится наш смотрящий, который наблюдатель. Он уже наблюдает за всем передвижением. Сразу идет доклад. И принимаем решение, что делать дальше. Расскажи, Леша, что ты сегодня наблюдал? Сейчас наблюдаю. Есть карандаши? Да. Ну, вот, один явно наблюдает ага. за мною. Тоже. В бинокль? В бинокль там чебусоль, тоже мы. Там бревна носит, доски появляется. Сейчас и час. Вот это все мы рыли вручную. Мы рыли Сами для себя. тоже все своими руками. Тут мы греемся, купаемся, моемся, стираемся. времени ушло где-то около двух недель на это все дело ну соответственно ждали материала пока материала нету котлован стоял материал подвезли за две недели мы это все дело обшили сделали стоял у нас чуть-чуть другая бужуйка, чем вот это ну и соответственно начали пробовать ну температуру держит нормально до 90 градусов можно нагнать даже вон венечки есть но это для любителей, кто любит попариться. А воду откуда берете? Вода все привозная. Раз в три дня нам привозят воду техническую, мы это баки заполняем и, соответственно, сразу топим. Очередности у нас нету, кто когда в баню идет. Когда захотел, тогда и пришел. Ну, раза четыре, может, пять в неделю мы топим баню.